Вітаю, я Олена Требушна, Це канал є питання, і сьогодні у нас є питання до чергового агента Путіна. Третій місяць триденної війни закінчується тим, що для перемоги над Україною росіяни розконсервовують не лише стару радянську техніку, вони розконсервовують й старі кремлівські консерви типу Генрі Кісінджера. Із цих консерв починають лізти і вибухати від старості таємні бажання Кремля 23 травня в Давосі вибухнув 98-річний колишній дипломат і політик, екс радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Кісінджер, заявою про те, що в найближчі два місяці Україна має підписати з Росією мирну угоду, яка передбачала повернення до ситуації станом на 24 лютого, тобто перед вторгненням Росії. А Захід має дозволити Росії залишити за собою Крим. Uh, the dividing line should return to the status quo anti. I believe pursuing the war beyond that point would draw to it into a war not about the freedom of Ukraine. два слова про Кісінджера. Це старий кремлівський лобіст, старий в усіх сенсах. Причому він вже багато років з Путіним ледь як кажуть, ні в дьосна цілуються. І проти України він стартує не вперше. В 2008-му Кісінджер виступав проти членства України в НАТО та агітував за те, щоб вона залишилась в сфері цитую, яку росіяни вважають простором власної самосвідомості. 2014-му після окупації Росією Криму і нападу на Україну Кісінджер взагалі казав речі, які на голову не налазять. Він стверджував. Що захід зробив помилку і не оцінив того, що Путін загарбав Крим. Це казав він особливий випадок, який не можна порівнювати з вторгненням Гітлера в Чехословаччини. Європа і США просто не зрозуміли дій фюрера після Майдану. Фюрера, це я вже кажу, а не Кісенджер. Україна казав він завжди мала особливе значення для Росії, і не зрозуміти це було фатальною помилкою Заходу. Отаке, от, от падло, як казала моя бабушка. Найпарадоксальніше, що особиста історія Кіссенджера мала б спонукати його говорити про Юрира 2.0 зовсім протилежні речі. Він сам з родини німецьких євреїв, які в 38-му втекли з гітлерівської Німеччини в США, щоб вижити. 13 членів родини Кісінджера, які залишились в третьому рейху, були знищені нацистами. Словом чисто з психіатричної точки зору цей персонаж викликає питання, але Бог з ним. Завтра у Кісінджера день народження, йому 99. Побажаю йому, щоб його в якості подарунка на щось обміняли. Сьогодні в коментарях тут на каналі в спільноті пропонували обміняти його, наприклад, на медведчука. Чина унитаз унітаз Вибачте, але Бог з ним, з Кісенджером. Головне в цій історії те, що ротом Кісенджера промовляє Путін, і цей рот сказав те, що ви чули в найближчі два місяці. Україна має підписати з Росією мирну угоду, і Крим має залишитись російським. Андрій Піанковський зараз буде пояснювати нам, що в голові у Путіна і в роті у Кісенджера. Але перед цим коротко нагадую, якщо ви вперше на є питання, не забудьте підписатись на наш канал. Всіх інших прошу перевірити, чи ви дзвіночок, щоб не пропускати відео. Ну і ви самі знаєте, що ваші вподобайки. Коментарі допомагають просуванню відео в YouTube і зростанню нашого каналу. Тільки завдяки вам. Ну і трошечки нам за останніх кілька місяців нас на цьому каналі стало чверть мільйона. Дякую вам для тих, хто бачить і мене і канал вперше. Буквально два слова про нас. Я донедавна була головним редактором 24-го телеканалу Не плутати з Україною 24», але звільнила, щоб займатися виключно є питанням. Його ми робимо разом з моїм колегою, теж журналістом Антоном Голобородьком. Він зараз служить в 130-му батальйоні територіальної оборони, і тому тимчасово ви його тут не часто бачите, але це тимчасово. Ну і останнє з ритуального дякую усім, хто підтримує наш канал. Ось прізвище цих людей, які дозволяють нам займатися незалежною журналістикою. Щоб приєднатись до них, усі посилання під цим відео, картки, патреон, PayPal, кнопка спонсорства Ютуб. Також там посилання на наш телеграм. Є питання. Підписуйтесь. Ну з ритуальною частиною у мене все. Далі не є питання. Андрій Піонтковський весь ваш. Рада вас віддіть. Даже в такой тяжелый момент. Ну, знаете, наверное, в такой тяжелый момент это особенно важно, наоборот. Я хочу, может быть, спросить о том, о чем вы уже наверняка комментировали в эти дни, о Киссинджере, но с другой точки зрения. Мы же с вами понимаем, что он не самостоятельный человек, а он человек, который транслирует какую-то точку зрения, какие-то желания Кремля. Если с этой точки зрения проанализировать то, что он сказал, что в ближайшие два месяца нужно достичь какого-то перемирия, разрешить Путину сохранить Крым и те территории, которые были оккупированы как минимум по состоянию на 24 февраля, то означает ли это, что это и есть желание Путина? Ну, во-первых, это выступление Киссинджера, ну, один фрагмент из громадной кампании путинского ОБИ на Западе, и даже, я бы сказал, не самый разоменный. Все знают, что Киссинджер – кремлевский агент, что все это пишет за него 99 лет, пишет за него этот том грехом, директор организации «Кисленос который из Москвы не вырезает эти громадные деньги. Там До этого все это началось с лозунга Макрона дом humiliate Траша не унижайте Россию». Э и подхвачено было массой, массой комментаторов, аналитиков, политиков. И, ну, мобилизована была вся агентура. Жили, расчехлили такие Репутации, кто можно было и не догадываться. Настолько это важно было Кремлю. Кремль добивается сейчас, чтобы Запад выполнил свою стандартную функцию формализации его новых захватнических интервенций. Вот в Грузии, когда он захватил две провинции, прибежал Сарказм с бумажкой о мире, и в результате вот, Абхазия и Южная Осетия тоже в составе России практически то же самое в четырнадцатом году в пятнадцатом в Киев прибегали с той же целью э, Аванты и, и Меркель, а сейчас вот э, четверка образовалась, это уже не, не статейки этики, это уже это все была такая подготовка, разогрев общественного мнения. А ударная акция, это итальянский план мира, совершенно откровенный предательский план. Который, вот предусматривает прекращение огня, но ну, как бы замечательно, действительно, прекращение огня даже не будет. Но вторым пунктом идет э, э, дальнейший, а что дальше после прекращения? А после прекращения огня двусторонние переговоры между Россией и Украиной о спорных территориях. Ну, значит, очередной Минск 4 или 5, а спорные территории становятся все более спорными с каждым днем. Ну, вчера но Путин своим указом э, пометил, как э, животные метят экскрементами своей территории в лесу. Он пометил указом о предоставлении российского гражданства жителям Запорожской и Херсонской области. То есть ультиматум, который сейчас четыре европейских государства фактически предъявляют Украине с подачи Путина, в союзе с ним, это прекращайте войну и согласитесь с тем, что Россия России будет принадлежать Донбасс, Крым, Запорожская и Херсонская области. Это предательство этих четырех государств. И наиболее опасно, что четырех, я бы еще, ну, мелкие там, Собаченко с ними бегает, Венгрия, вот, это своим предательством они деятельность НАТО и ЕС, ничего же невозможно даст, поэтому в этих организациях ведутся беспроводные дискуссии, Нет, это там НАТО шестой пакет санкций э, обсуждает, а НАТО по-прежнему включает самое главное, самое главное, не пустите рисковаться. Конфликтов. Сложилась тяжелейшая ситуация, которая путинскому наступлению. Ну, фактически, вот эти три, четыре, три державы, четыре, Франция, Германия, Италия и Венгрия, они приняли условия путинского ультиматума от 15, от 15 декабря прошлого года. собираете ваши монатки, убирайтесь. Они уже собрали свои монатки, готовы убраться, и то же самое требует Украина, убраться там, встретить своих э, территорий. Это ситуация все только три страны – США, Великобритания и Украина, которые стоят на пути распространения русского фашизма на всю Европу. Об этом говорил, например, совершенно верно, прекрасно это чувствует уже с нашей стороны соседи. Я в Словакии рассказал, что следующее, если Украина не устоит, будет лишена помощь, и следующие бучи будет совершаться в Словакии и Литве, а в Париже, наверное, будут принимать российских оккупантов торжественно с круассанами и баспригалями. Вот такая ситуация. Ну и в, против, в противостоянии этих двух условных лагерей, назовем это так. Да, как? вот вы правильно сформулировали кто из них сильнее, кто, у кого больше, ну, может ли тот второй лагерь пропутинский, это мелкое вредительство в политическом таком смысле, или они реально настолько влиятельны, что это может помешать вот этому лагерю Украина, Британия и Америка все-таки додавить путинский режим? Вы знаете, если бы на сегодняшний день все эти политические заверения и заявления а я верю в их искренность. Джонсона, Остина, Блинкина и самого Байдена. Они сохраняют свою силу, то этот лагерь намного сильнее Путина и примкнувших к нему европейских предателей. Но мы же видим какие-то проблемы и с американскими поставками. Ну, может быть, те же технические, логистические. Ну, да, пришли гаубицы, но нет, нету. Сколько раз уже криком кричит украинские лидеры, где системы запах огня, из них э, трудно устоять в этом дистанционных э, дуэли огневой украинской армии. Нужен совершенно другой подход. Те, те, те же, я уверен, что политически Великобритания и Соединенные Штаты понимают остроту ситуации, но нужна совершенно другая концентрация поставках вооружений, может быть, и есть какой-то саботаж там на бюрократических лестницах. Но все еще, даже в Соединенных Штатах, вот, продолжаются какие-то вот, отголоски вот этих рассуждений о а вот, неиспровоцированном Путина. Например, задаются, ну, есть люди, которые российские агенты, которые все время, один из них 10 лет сидит, мужичок такой, в Госдепартаменте, другой в Пентагоне, на пресс-конференциях еще много задают такие с путинской подковырочкой вопросы. А вот если мы будем поставлять систему запуа дня, не используют ли украинцы для нанесения ударов по целям на территории Российской Федерации? И не будет ли это с нашей стороны объявлением войны России? Не последует ли эскалация, или а вот мы передаем разведывательные данные. А использовали украинцы эти разведывательные данные для уничтожения крейсера Москва или ликвидации там 10 российских генералов? А не может ли это спровоцировать Путина и так далее? Вот такие голоса еще поднимаются и обсуждаются. Нужно понять, что сейчас речь идет о судьбе не только Европы, но и мира. Поэтому та помощь... Вот, как сказал Джонсон же, извините, Остин, на первой встрече Рамштейн и повторил во время второй зум-конференции, что мы повер, перевернем землю и небо, чтобы достигнуть своих целей, а цели он определил как победа в Украине, и восстановление территориальной целости и ослабление России до такой степени, чтобы она не могла бы это Вот наступило время сейчас переворачивать землю или небо. Там же на, той, на том форуме в Давосе, где выступал Киссинджер, выступал и Сорос, и он выступал с совершенно противоположным месседжем, что если мир сейчас не остановит Путина, то это закончится все Третьей мировой войной и глобальной катастрофой, разрушением там всего мира. Я сейчас утрирую, но примерно так. survive it We must mobilize all our resources to bring the war to an early end. The best and perhaps only way to preserve our civilization is to defeat Putin. On высказывается вот теми политиками, о которых я говорю, только гораздо хуже. Я вижу сейчас очень раз. Как раз, если не остановить Путина, то говорит, эта Третья мировая война на путинских завоеваниях и закончится. Он получит без всякого сожаления в, в, свое владение Европу. После этого полностью будет дискредитированы Соединенные Штаты на Дальнем Востоке, я думаю, тайваньцы сами повесут ключи от своего острова Китая, ну и это будет конец так называемого Запада, так называемого свободного мира. Ситуация острейшая, ну, примерно такая же, как она была летом 40-го года прошлого столетия, после падения Франции, когда Англия осталась один на один, с Гитлером. Даже не один на один, а Сталин тогда помогал Гитлеру всем э -э, поставками, продовольствия и э -э. Вот э, ситуация острейшая. Нужны нестандартные действия Великобритании и Соединенных Штатов. Пора а уже прекратить себе задавать вопросы, там, а вот э -э, как, а вот не, не обидим ли мы чем-то Путина. Э -э, не обидите. Понимаете, в чем дело? Ведь э, вот позиция этих государств, сформулированная Киссинджером, э, еще раз повторю, это четыре члена НАТО и Европейского Союза, Англия, Франция, Германия, Италия, они парализуют полностью деятельность НАТО и деятельность Европейского Союза, беспомощные, на что не способные организации. Там же они все единым голосованием решают и так далее. Поэтому э, вот Англия Англия и Соединенные Штаты должны взять на себя ответственность вне любых организаций, ответственность за судьбу мира. Ну а какие сейчас в Америке там настроения? Что говорят в медиа, что говорят там, на Вашингтонских холмах условных? А будет это или нет? Настроение в Америке хорошее. Оно вот примерно такое же, как у нас с вами большинства политиков. Вот там это наступление, там же и Кисин, же и Нью-Йорк Таймс отметилась. Такая, между прочим, перекаличка поколений в предательстве Нью-Йорк Таймс. Это самое Нью-Йорк Таймс в 1932 году публиковала статьи этого. Это ее корреспондент, этот знаменитый подлец Дюранти, который отрицал Голодомор в Украине. А вот сейчас они Украину делают виновной и, и задаются, не пора ли нам ограничить поддержку Украины и так далее, и так далее, и так далее. Но если единственный вопрос, который объединяет политический класс в Соединенных Штатов, все знаем, когда гражданская война политическая между республиканцами и демократами, то это подавляющее большинство политического класса, Конгресс твердо на стороне Украины. Просто сейчас, вот последний день стало понятно, насколько насколько эта угроза сильна. Россия мобилизовала все свои ресурсы вот в отсутствии. Ну, у, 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 Украины же нет военно-промышленного комплекса. Он уничтожается сейчас этими бомбардировками, ракетными обстрелами и так далее. Поэтому без ленд без военно-промышленного комплекса Запада, прежде всего Соединенных Штатов, какой бы героической украинской армии не была, я не выставил. Только вот союз этих трех, не помню этого слова, сказать, великих держав, Украине, Соединенных Штатов и Великобритании может спасти сейчас мир от путинского фашизма. Но вы лично как думаете, вот эти проволочки с ленд-лизом, с поставкой сюда тяжелого оружия, это все-таки технические, логистические проблемы или это все-таки бюрократические полит... проволочки и политическое нерешение? Насколько я вижу ситуацию, насколько я понимаю, в Вашингтоне они будут преодолены, но все равно время, время уходит. Нельзя же как издевательски вот это Германское министерство, на которое справедливо наорал, либо э, обещало какие-то там удюжины гепардов в середине июля, да еще выяснилось, что у них нет боеприпасов. Э, э -э. нужно, нужно было вчера, позавчера, но это можно исправить поставками сегодня и, и завтра. Вот так стоит ситуация. Я думаю, что в Вашингтоне и, и в Лондоне это Сорос сказал еще такую фразу, что он считает, что Путин осознал, что он допустил ошибку, начав эту войну, и он хочет ее закончить как можно быстрее. И именно поэтому они расконсервируют не только старую советскую технику, но и таких персонажей, как Киссинджер, тоже расконсервируют. Вы тоже верите в то, что Путин осознал, что он допустил ошибку? Ну, он понимает, это не значит, что он собирается его исправить. Он осознал, что Украина, вот тот план, который он придумал, захват Киева в три дня, поколение всей Украины, мы не выполним. Но он сейчас ограничил себя. Да? И здесь это коллективный Путин, более локальные задачи, вот захват трех-четырех областей Украины и удержание их с помощью вот этих мирных инициатив Франции, Германии и Италии. А почему он торопится? Ну, опять же, он предельно полагает, что пока вот он может захватить как бы ну, много больше пока не пошел полным потоком в, поток в Считает, что у него вот еще есть месяц окно возможности. Ну, сейчас Россия бросается. А вы как считаете, если он ну, сейчас действительно идут там серьезные бои на Донбассе и на юге Украины? Сложная ситуация с этими паспортами, совсем если он ну, пока будет ехать это оружие, сюда сможет захватить достаточно большие территории или укрепиться настолько, что они будут там серьезно контролировать тот же Донбасс. Если приедет это оружие, то насколько велика вероятность того, что их оттуда так вышвырнут? Полностью вооруженная украинская армия их оттуда вышвырнет, потому что у России нет резервов ее военно-промышленного комплекса. Они уже истратили все свои современные ракеты, тащит танки, которые были на складах в Сибири, там его Это уже война, война сейчас не людей, война машин. Кто будет лучше снабжен? Это соревнование Уэн-Лиза с, с слабеньким и истощенным российским военно-промышленным корпусом. Так же, как Вторая мировая война, была несмотря на героизм советских солдат, англичан, сражавшихся с Мидленничем 16-го года, решала соревнование американского Уэндлиза и немецкого военно-промышленного комплекса. Вот то же самое и сейчас решать будут машины в руках украинских. А, ну, последнего, наверное, у меня к вам вопрос. Если говорить про временные рамки, в какой перспективе вы видите какую-то развязку ситуации? Ну, пока я вижу перспективу одну. Переход э, полного набора присматриваемого на закона Моделеза, там же и системы запала огня, и американские самолеты и, самолет, и системы, у нас в другого. и переход в украинская армия в ходе наступления. тогда Крем как-то изменит свою тактику, свои претензии, свою борьбу. сколько по вашему времени есть у украинской армии, чтобы пришел, пришло это оружие ну, так, в таких временных рамках, чтобы россияне не успели укрепиться там железно и навечно? Ну, давайте скажем так, до конца июня. Что в конце июня, наверное, Надо продержаться. Uh, как это? Запомним этот твит, твіт, этот прогноз. Спасибо вам большое. Спасибо. Ну і замість крапки. Я вже писала про це сьогодні, скажу ще раз. Треба, мабуть, заучувати, як перекладається англійською наша національна ідея. Від'ємця від нас з вашими миротворчими порадами. Усі кісенджери, Нью-Йорк Таймси, Макрони і італійські уряди. Хочете умиротворювати ведмедя, віддайте йому Сицилію, Аляску, Ейфелову башню чи Кісенджера. А нами торгувати не треба. Нам не потрібні такі поради. Нам потрібна зброя. Все буде Україна. Тримайтесь. Побачимось.